Что касается общей мировой практики, здесь ситуация аналогична. Какого-то запрета на уровне государства, ну, оно может быть только в странах, например, мусульманских, которых... Ну, которых там запрещено. ситуация, да, особыва, там, да, там... Да, Зу -зу -зу -зу. там особенная ситуация. Если говорить, например, там, о европейских странах, то здесь, поскольку каждая страна имеет свою э, форму, кто-то егитарно, это, кто-то федерация, то вопросы э, по запрету могут решаться исключительно на месте. Соответственно, если это федерация, ну, например, Германия. то тобто спослушається суб'єктами самої федерації з, -з, -з землі конкретної Німеччини. А навіть якщо фундаментальне ну, государство, як там Франція, вони да, розбрали то так так ексклютивне місце на повноваження, такий запит може бути. І це а, і я що... перепрошую, пане Ігор. І це не сприймається людьми як посягання на їхні права людини. Ну, вы знаете, мнения на этот счет, конечно, очень расходятся. Европа как вообще более толерантная, скажем так, отношение к, к человеческим правам и интересам, но и в том числе к запретам, ведь этот запрет вводится не для там, ущемления каких-то отдельных, скажем так, граждан, да, а для общего общественного блага чтобы не было каких-то невидимых последствий. Поэтому в Европе в этом плане жители более, ну, более толерантно к этому относятся, они не выходят на массовые демонстрации, не ждут поэтому и так далее. Что касается вот, другого примера, вот тоже близкий к нам сосед, Россия, несмотря на все события, то Там ситуация обстоит другим образом. В России в свое время был действительно введен запрет на продажу алкогольных напитков, в том числе на стадионе, Причем это касалось всех алкогольных напитков, в том числе пива. Любые алкогольные напитки на стадионе, в любой абсолютно таре были в свое время запрещены. И это вызвало действительно большой резонанс. Среди жителей граждан были петиции, в том числе там высшим органам власти. И ну, в определенных, на определенные уступки органы власти пошли. И там, насколько я знаю, был законопроект, внесен в Федеральное собрание, который разрешает продажу... Не только пива, а вообще любых алкогольных напитков дошибаюсь до, 16,5 оборот по процентам. Ну то тобто про вино. Йдеться десь приблизно. Да, да, да. В том числе вино и шампанское, ну естественно, пиво, сигареты было разрешено. То, у вас пошла на штуки, а, даже больше, чем красиво общественности. Угу. Ну, Ну, пане Ігорю, підсумовуючи, власне, можемо сказати, що в принципі, те, що зараз от е, зробила райдержадміністрація, я знову хотів сказати, подільська печерська е, властиво. Е, ну тобто, якогось тут особливого такого, скажімо, крамоли в цьому немає. Тобто, це європейська практика, і в принципі, е, ми повинні це вважати як європейська норма, і нема чого возмущатися, особливо я так розумію. Да? Ну, да, по большому счету не замущаться смысла нет, поскольку, опять-таки, тот матч, который, например, будет сегодня, этот матч входит, это матч, который организуется Лигой Европы. Не, не нашим, в принципе, не Федерацией футбола а Украины, как национальный какой-то да, а именно часть европейского, общеевропейского турнира по футболу. Поэтому, естественно, Лига Европа, она устанавливает свои правила На стадіоні ну, і на рук стадіонах, в том числе в Fan Zone neforift заворушень. Так, це, пане, пане Ігорю, так це, це, скажімо так, була рекомендація футбольної асоціації, чи це була, скажімо, ініціатива нашої райдержадміністрації? По поводу конкретно матч это была рекомендация руководства Європи, uh -huh. І люди, ну, которые были введены в Киевский горсовет, и горсовет, соответственно, принял такое решение. На национальном этапе тут можно, можно уточнить этот вопрос, имели право, допустим, Федерация футбола Украины ставит перед органом местного самоуправления такие вопросы, необходимо изучить документы. Но что касается вот именно сегодняшнего матча, о котором мы увидим, то здесь действительно организатором является Лига Европы. На устанавливает, скажем так, свои правила, поскольку у него нет прямой юрисдикции на территории Украины и Киева, в том числе, то она обращается с со соответствующим запросом в органы местного самоуправления, в том числе в Киевский горсовет, и тот уже принимает такое решение. Ну и вот видите, по данному случаю Киевский горсовет согласился с позицией руководства Европы и принял такое решение. Что